Сударыня, вы муза, а для музы семейные не значит много узы. Вернее, вы хотели, чтобы мужем поэт был у вас без удержу погружен. Но так случилось, что его забота слагать слова чувства на бумагу, а не на вас, и письменную влагу читатель будет пить, а не пит. Кутаясь в капли дождя, уподобившись Курту Кобейну, став похожим на пса, что остался без дома по воле любимой хозяйки, я шел, подгоняемый ветром, и падал в холодные лужи. Прости, не могу говорить, мой голос сегодня простужен. Оля, отвечайте. Что означает твоя слабость? Я готова сидеть на коленях кошкой, не вспоминая, как мне досталось то, что тебе не кажется сложным. Легкость походки и размышлений, умение ждать без укора, спокойно решений твоих и без тени сомнений все принимать, как бы ни было больно. Откуда в глазах твоих эта слабость, способная сделать меня сильной? Собакой рычала, она кусалась, а я отгоняла ее, мой милый, а я защищала тебя, мой храбрый, от самого страшного в мире недуга. Но ты догадался, что я не слабая. Почувствовал руку в руке друга, и я не мурчу тебе больше кошкой, а верной дворнягой порой лаю. Ты гладишь меня своей теплой ножкой, а я умираю. Ладно, бежимся. Я садился в автобус лающий, чьи концы как один рифмуются. Первый — это южное кладбище, второй — счастливая улица. Наблюдение безукоризненно, пусть немного и торопливое. Мы садимся в автобус жизненный, чтоб когда-нибудь стать счастливыми. Трахаться по парадным и казаться быть незамеченными — этими встречами доказывая несостоятельность того, что вы выдаете за самостоятельность. И затыкать друг другу рты липким подобием поцелуя, лучше обоими целомудрие заклеивать небо. Хлеба здесь хватит всем, и зрелищ тоже. Бить в рожу значит любить, а в рожу плевать значит знать и надеяться. Но надежда, надежде миф, раной на теле города плещется Финский залив. Я везде немножко опаздываю, может быть, потому что из Питера. По печенью минуты размазывая, я растягиваю чаепитие. Говорят, нужно быть бдительнее, вверх бежать и в метро по лестнице. Улыбаюсь неубедительно, не добраться так до поверхности. И быстрее говорить, стоит ли. Я попробую на вкус каждое слово, то или ленинградскую слойку, а не манной с комочками кашу. Выпью небо, как чайный пакетик. Оно вкусное, хоть и хмурное, и чуть сладкое на рассвете. Не пройду мимо тающей тени, она редко здесь, как и солнце. Дело вовсе не в собственной лени, пресловутом соседстве чухонца. Просто наше мгновение полнее, а улыбка дороже денег. Даже ночи зимы белее, а берег наш, гранитный берег, если любим, то полноводно. Не смотри, что слегка с прохладой, просто в сердце живет свобода, и ты тоже поймешь, что так надо. И каждый раз, ломая курки, я по привычке делаю дым, я живу, как молодой бог, в окружении холодных витрин, и каждый день ничего не несет. Это сальто из прошлого в завтра, а надо мной парашютный шелк, и никакого пути обратно. Стартовал трамвай, выпуская пар и впуская пары. На остановке я вбежал едва одинокий. Барт прошмыгнул, вскочил на ступеньку ловко. Стартовал трамвай, побежал трамвай, поженил трамвай молодые рельсы, позабыв слова. Но молчит молва, наслаждаясь стуком стального сердца. Стартовал как черт. Так что пятки жжет, так что жжет глагол, так как жжет крапива. И весна течет за окном свежо. И в улыбке город расставил бивни, стартовал апрель и разинул рот. Каждый первый, кто оказался рядом, и оставил дрель работяга крот. И оставил автор
канистру яду стартовала жизнь. Пробудилась сталь, закаляясь хором с седым спортсменом, а лентяй лежит. Он уже устал, всю вину свалив на вино и гены от трамвай. Апрель продолжает ход, помогая мне оказаться в точке, что зовется цель, что достичь легко для того, кто в жизни чего-то хочет. Ну что, как дела? Да ты поплохел, укуренный гашишом и меряющий свою жизнь количеством совращенных тел. Орешь со сцены нелепые строки, считаешь себя богом, а просишь о себя вытирать ноги. Все дело в количестве наркоты или степени твоего укура. И снова к тебе за автографом лезет какая-то дура, тебя забавляет все это. Конечно, неплохо считаться великим поэтом в мире, где все конкуренты во власти смерти. Но слушайте, слушайте, смена грядет, лезут на сцену новые черти. Святослав Коровин! Иди сюда. Влад Леонтьев! Оля Жданкина! Полно! Есть театр, поэтому, господа. Господа, сценка называется так. Она ждала меня. А я ее не ждал. Не знаю, как угодно. Вечерний Невский обожжет морозом. Я прячу уши в шарф и шапку. Ветер грозит остеохондрозом на джинсах. Обнажил заплатку. Но все равно теплее, чем в спальном. Здесь одиноких греет вера. Фонтанка, как исповедальня, топит грехи без всякой меры. Внутри меня... Чуть-чуть фонтанки, чуть-чуть текилы, пинта, пиво. Кокетлив профиль иностранки, с глазами цвета чернослива. К концу подходит выходной, сел телефон, замерзли пальцы, и ты привыкла быть одной. И мне пора в метро спускаться. Закрылись кинотеатры, бары, в которых ты мне улыбалась. Осколки старой стеклотары так больно в кожу мне впивались. Ну а теперь душа в заплатках, как джинсы в песенке про розы. Ты прячешь уши, шарф и шапку, а Невский также жжет морозом. Любить так, что замирает дыхание, влюбляться до полного изнеможения, меняя положение, позы, нам было нужно так мало, концерты в полупустых залах, звонки бывшим любовницам, надежды, что телефонный номер спросят все-таки поклонницы ходить в городах, в площадях, в переулках, проводить день в прогулках, пиная ногами талы. Нам нужно действительно мало. Система, революция! Очередные слова. Воевать против чего-то, мифического кого-то, хотя это время идет само, но ведь где-то найдутся объятия и поцелую. Люблю, ненавижу, рисую картину очередного будня, хотя, может быть, завтрашний день станет судным. Нас всех обличат или, может быть, коронуют. Но пока еще только сегодня в вечернем сумраке танцует с нами, играя и нас избивая. Кому и зачем это нужно? Не знаю, не знаю. Мой Питер, в вечер развернув огни, суть объяснял на пальцах. В метро спускайтесь одни, чтоб суметь в одиночку подняться. В остывшем плач поездов не расслышать усталого шепота, но принять невозможность за вздох. Уступайте места тем, кто промчал мимо станции, чтобы не остаться наедине с пустой комнатой и не убиваться по ночи одиночеством с тылой квартиры. Уважаемые пассажиры, во избежание драм держитесь за поручни, а не за других еще пассажиров. Целовать друг друга во все места, но родными и близкими так и не стать. Любовники с нового моста, это кино не про нас и баста. Мне нужно время и новые планы, чтобы нога не болталась в стремени, чтоб не ночами на дне стакана, а если тонуть, то во вдохновении. Дуновение весеннего ветра. Часа не прошло, а уже позвонить хочется. Сердце как облако, 3 на 3 метра, а даже не знаю твоего отчества, как всегда.
кому-то трактаты целые, кому-то полстрочки вторичных, поглубже мысли загнать скороспелое, представить, что жизнь циклична. Сейчас мы с тобой не встретимся. Наша весна балансирует в коме, но все-таки она вертится. Пусть без тебя я бреду в истоме, если снова на те же грабли, я не буду бояться шрамов, ведь каждая строчка капля, и эта капля рассечет мрамор. Я ехал в вечернем вагоне, метро под землей из клуба, и думал о том, что сегодня поэт — это глупо. Коммерция съела друзей, но поэтам не платят за это. Зачем же рождаться поэтом? Зачем же рождаться поэтом, когда это время танцует? Когда это время стреляет? Не знаю почему, но гул этих туннелей меня не пугает. Хочется просто шагнуть, а получается выйти. Я знаю, что дома ждет меня самый финальный выстрел. Да! Топорами слов избу песен рублю, пусть живущая в ней удивляется смоленистым речам свежесрубленных губ, любозарным напевом влюбляется глубозерный край снов, плеском щук разбужу в лебеде, лебедей накурлыкаю из черничной росы. Золотому ежу голубую берлогу я выкую, украду добромолв из дремучных былин, взмаслив мыслью хлеба запоздалые, засмеюсь у костра, и как ласковый линь льнет ко дну, я прильну к мирозданию, а после, любя бережливый уют, лют растащит избу на пословицы, на коровьи хлева, где коровы поют, да на бане, где голые молятся. Стынут солнце, сильные глаза, небо простудилось, город в дымке, и моя настольная слеза играет нищий на волынке. Я прошу, забудьте про меня, осень не составит вам компании, невозможно у большого дня изменить порядок расписаний. Золотое сердце пролилось всюду, безразличие и скука. У меня сегодня занялось, кто-то входит в дверь мою без стука. Я прошу, забудьте про меня. Чивиков, вот фиг ли ты пришел, когда все кончилось, а? Ну не дурак ли ты, а? Вот ты сейчас там понапишешь 10-5 слов, да, и скажешь, что это то, что происходило. Урод ты просто, что? Ненормальный. Девушки, Влад, идите сюда. Пошел ты в задницу, в 7 часов начала. Влад, идите сюда. Да ты всегда в заднице сидишь. Вместе с тобой. Да. Ребята, можно вас попросить? Вот вы... Нет, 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 девушка стоит, мальчик сидит. Значит, смотрите, господа, есть такое театральное упражнение. Вот на сцене. Если один стоит, другой сидит, третий лежит. То есть три по три. Слышишь, Слава? Ложись. Давай, давай. Вот. Сейчас предлагаю вам сделать сценку. Очень объясню, почему, что. И на этом мы действительно завершим сейчас второе отделение. Ну, первое вот это наше отделение. Вот. Что я предлагаю вам сделать? Вы могли бы, вот представьте так, что вы сейчас, вот вы прилетели на Марс. Я серьезно, я не без шуток уже. Вот. Обратно до пути нет. Вы можете только по радио с людьми разговаривать. Вот. Вот можете что-то им сказать. И это серьезно. Вот у вас ваш этот самый, вот это вот то, где вы можете жить. Можете с друг другом общаться. Может, не только стихами. А мы это все сейчас понаблюдаем. Алло, алло, Марс! Есть кто живой? Баю-бай. Поспите, мама, папа, бабушка, дедуля, за окном бродяги улиц, баю-баю, травка, камни, вся планета, баю-баю, каждый атом из таблицы, все нули и единицы, только не ложитесь с краю. Время, переспи с пространством в платонической трактовке, словно сердце остановки, подчинитесь постоянству, баю-бай,
Христовы души, Махомед, Юрила, Вишну, Яхве, Дао, Один, Иштар, Вуду, Куколькан, Пуруша. Все религии и веры попрошу на боковую, Бог рифмует роковую музыку с грядущей эрой. Сон грядет, а спать люблю я. Надеваем все пижамы. Новый день. Проснитесь. Мама, папа, бабушка, дедуля. Рэй, Рэй, Рэй! Заткнись. Признание, будто окна смотрят в мироздание, будто город, рассыпаясь стужами, будто крепко спит и видит тайно, будто реки заплетают кружево, будто небо говорит стихами, я, будь ты хоть не весел, хоть простужен, не хочу знать мир без твоего дыхания, и без слова твоего тот мир не нужен. Девушки! Я видел чьи-то города, раскаленную в них медь, но я смотрю в твои глаза. Здесь больше не на что смотреть. Я поцелую этот мир, кипит от радости слеза. Здесь больше не на что смотреть. Я смотрю в твои глаза. Убить парикмахера! Ты только подумай, ведь где-то море. Такое огромное, такое босое. Снять бы туфли, натерла ноги. И зачем с утра их только надела? И за что этой моды неверные боги так не любят женское тело? А где-то волны шумят степенно, взбивая мысли и вечность пену. Как хочется пить, пересохло в горле, и до магазина еще долго. Мы в этой давке как будто в стойле, подкованные эдаким чувством долга. А я бы взлетела туда, где ярче, где холоднее, а может жарче. Просто туда, где есть привкус свободы. Ни от кого, да и не для кого бы. Тяжелую сумку на яркий букет сменила бы, не оглянувшись. Вы здесь выходите? А я нет. Я до моря еду, в него окунувшись, до того, которое есть где-то большое такое синее, где я перед ним стою не один, не слабый и не сильный. Тальцов, возьми ее на руки. Возьми ее на руки. Ведь можно. Дорогие земляне. Да. Сводка, сводка. Давай. И стой здесь. И стой. Дорогие земляне, хочется вот так вот, знаете, побывать отдельно, а потом сказать все, что хочется. И вот я такой тут в компании, и мы считаем, что надо делать так. Куй железо, пока горячо на душе, не теряя запал, которого ждал. Изгибай беспардонно тугие клише, обломи пополам, и что главное, сам ты поймешь, раскаленный в просторной печи, что когда-то не жил, а теплицам служил. А теперь все скрывайся, таи и молчи, для тебя не указ, только семечки фраз. Все тугое, отныне тебе пластилин, как ворона с лисой и фигуры тюссо. А кто трапезу любит, разостланный блин. Сковородка твоя, все сумеешь творя. Так что, дорогие земляне, творите! Дай ему микрофон, а пусть он исполняет. Не, вот так исполняй. Давай, давай, давай. А то наш-то. То ли всплеск, то ли всполох, то ли любовь. Задержали вдруг лугового ромашкового золота. Задрожали веснушки в круг. Лубяны колокольни да соловьи к небу тянутся. Сердце нежное вынизы льда. Грусти лебеди, может, станутся
заплети льняну косу, коль ты пужливая, осторожная, и души моей босу, голь, задуши в раз острожную, а не то не пущу вовек, украду из глаз слез разбрызг, и пускай расплещу старек, и пускай солнце будет вдрызг под собачий лай, истовый под гармонь небогневного, ты взойдешь на престол любви, нареку тебя королевою. Спасибо. Виктор Корчиков, Оля Жданкина, посмотри. Выходи. Влад Леонтьев. Сергей Удальцов. Святослав Коровин, похвались, Слав. Потом же уйдешь же. И Соня Рейн.